Всем привет, ребята, вы зашли на мой канал. Сегодня я буду редактировать видео. Точнее, я написала Пейтону. Я знаю, что мне не ответит, но вдруг... Ну, знаете, ребята, все возможно, поэтому пробуем. Так, нажимаем. Боже, уже забыла, что делать так скорость. Мне почему-то этот... Короче, перевелся на русский. Я не знаю почему. Вот так вот. Мне нужно его... стоп, я же видела такое еще больше. Мне нужно сделать, чтобы оно шло именно минуту, потому что на 2 минуты видео в ТикТок нельзя выкладывать. В принципе, нормально. Вот. Тут можно вот так вот поделать его капельку. Вот так вот. И знаете, как бы вот 9,9. Поэтому, в принципе, возможно, у меня все даже и получится. Если эту штучку еще приподнять, то все. Посмотрим. Ну, типа, вроде получается нормально. Будет оно идти 57 секунд. Поэтому все нормально, ребята. У нас сейчас с вами все получается. В принципе. Давайте выберем обложку, что ли. А где я запалила? У меня такой вопрос. Я где-то тут на видео спалилась, то что я типа записываю. Вот где-то тут. Смотрите, вот если так посмотреть, то на видео реально видно. Ну давайте. Не, вот так вот давайте. Так, далее давайте. Это как его сейчас вот так вот, потом далее подделаем, а точнее. Сейчас мы как-то выберем, чтобы у нас было хотя бы более-менее красиво. Не, давайте вот так вот, в принципе, можем сделать. Или вот так, я не знаю. Очень не факт, что это видео залетит вообще в рекомендации. Угу. Вот так вот можем сделать и все просто. Все сохранить. Далее мы сохраняем. Сейчас где я допишу. Где я допишу Пейтона. У меня такой вопрос. Так я его еще не... Это я на ложку добавила. Понимаю. Ой. Ну, вот так вот. Давайте далее опять эффекты. Сейчас будем опять листать и искать. Все одновременно, короче. Я не помню, помнила бы я, каким бы я изначально делала. Ладно, допустим. Тогда давайте возьмем какую-то новую, выберем. Где что-то знакомое было. Вот. Допустим, вот это вот давайте. Если фраза, то анимация. Я поняла, короче. Не, нам это не нужно. Растягиваем его на все видео. Ай, нет. Подожди, стой, стой. Все. Наконец-то. И вот так вот у нас получается, выходит, да. Все, видео мы, получается, сделали.
было сложно. Текстовый шаблон, стикер, ну, возможно. О, боже мой. О, нет, уберись. Или, может, это вот так, я не знаю. Это очень наверняка тупо. Нет, это реально тупо. Не, ну такое не подходит. Сохраняем видео. Я очень сильно волнуюсь, ну а вдруг он типа ответит. Боже мой. Не знаю. А идею взяла у девочки, я просто сидела в ТикТоке, типа увидела, как она пишет Эйдену, и ей Эйден реально ответил. И типа, я такая, а почему бы и мне не написать? Типа, я реально за Пейтоном слежу, ну, также за Эйденом. Я, можно сказать, их двоих фанатка. Сейчас какая-то вообще война, типа, можно так сказать, происходит. Я не знаю, или это только у меня в ТикТоке такое, но сейчас как-то между Пейтоном и Эйденом происходит война какая-то. Боже, так непривычно, это жесть. У меня все время раньше был английский капкури, тут одно уведомление. Видео, кое я с ней выпустила, никто не увидел. Понимаю. Не люблю уведомления. А еще вчера, ладно. Блин. Все, мы публикуем. Привет. Да, это я. Такое чудо. Да. Я не поняла, почему у меня два видео. А, я поняла. Сначала изначально идет одно, которое идет 2 минуты, и это только, которое я превратила. Оп, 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 оп. Все. И сейчас пишем какое-то описание. Да. Как-то, знаете, тупенько рекомендации, рек. Потом Пейтон. Пейтон зависимость. Пишу. Ой. Пишу Пейтона. Давайте рекомендации еще не оставим. Вот. Ну, я думаю, Гова. Ну, будет говорящая вещь, потому что этот хэштег я знаю, что залетает, поэтому всех люблю. Всем пока. Мы с вами публикуем видео и, собственно, с надеждой на то, что оно залетит. Всем пока.